Конечно же, искусство. Во-первых, что такое искусство? Оно насколько многогранно? Есть музыкальное искусство, изобразительное искусство, литература. Поэзия, журналистика ⁇ это тоже искусство. И в все эти виды искусства, они, безусловно, человека с одной стороны обогащают, наполняют его знаниями, а с другой стороны они обязательно облагораживают, наполняют духовностью, наполняют тем, трогают те струны души, которые ничто иное в человеческом бытие тронуть не может. И это, как правило, особые струны. Струны тонкие, душевные, духовные, нежные. И искусство дает возможность эти струны с одной стороны трогать, а с другой стороны наполнять вот теми чувствами, о которых, может быть, даже человек не догадывался, что у него они есть. Я бы сказала, донбассовской певицей. И вообще наш регион, наш край, Донбасс, это, я бы сказала, страна в стране. Донбасс и донбассовцы, те люди, которые живут здесь. И, наверное, не случайно вот есть такая диаспоровская элита, я бы даже так сказала, вот в Москве, в Союз Донбассовцев, в Москве, в России. В Киеве есть такой союз. Нас объединяет вот особое место проживания. Надо полагать, потому что именно здесь, в Донбассе, как ни в одном районе, слились народности и нации более 130. И эти люди разговаривают, может быть, и на разном языке, веруют в разные вероисповедания. Но их объединяет эта земля. Классическое академическое пение ⁇ это прежде всего призвание. Можно учиться. И можно, надо полагать, многому научиться. Но вот этому внутренней потребности петь в академической манере классической, экономической манере, певческой. Причем ныне, особенно в наше время, когда это искусство у нас, я бы так сказала, не особо популярно. Сейчас у нас учатся потрясающие дети, талантливые, одаренные, которые уникальны в своем музыкальном видении, в своих голосах, в своих музыкантских способностях. Но они, к сожалению, не все востребованы так, как должны были бы. Их много, но они далеко не все идут именно в мир искусства после окончания вузов. И вот это очень большое ну, большое мое сожаление, что они не, не смогли реализовать себя в мире искусства. Понимаете? И я вот с болью и где-то с тревогой думаю о тех студентах, которые ныне учатся у меня. Которые занимаются в нашей музыкальной академии, в, на кафедре академического пения. Прекрасные дети есть, просто удивительными, потрясающими голосами все. И я где-то с тревогой думаю, что их ждет, где они будут. Будут ли они востребованы? Будут ли они заниматься искусствами дальше? Научить нельзя невозможно, а научиться можно. Понимаете, вот если. Как бы я ни старалась как педагог, и другие точно так же, но если не будет личного контакта, если не будет доверия того, кого ты учишь, у нас же индивидуальная учеба, у нас нет потоков, мы индивидуально работаем с каждым студентом. И здесь должна быть такая связь, Интеллектуальное, духовное, в заинтересованность получить от тебя все, что ты умеешь. У меня есть что сказать, дети. У меня есть чем, еще, слава богу, есть чем показать, как должно быть. Имея огромнейший уже, ну, уже почти 50-летний опыт, жизненный и профессиональный. Но по-разному воспринимают дети. Есть, которые впитывают, как губка, вот все то, что ты показываешь. Я не говорю, что они копируют меня, но они вот как бы снимают с голоса. Делай, как я, но делай по-своему, понимаете? Перетрансформируй все то, что я тебе даю в себе и отдай людям самое лучшее, самое ценное через свое видение, через свое восприятие музыки и вообще мира в целом. То, что у меня в семье пою я, моя дочь, мой зять. Они есть мои студенты. Света уже закончила музыкальную академию, магистратуру нашей музыкальной академии. Дима учится в музыкальной академии на четвертом курсе ныне. Это, с одной стороны, очень хорошо. Ибо мы как бы занимаемся одним делом. Мы как бы на одной волне, на одном состоянии любви к музыке. Но вот как бы сквозь призму времени я делаю вывод, ну, надо полагать, немножко поздноватый, что учить своих детей очень сложно. Противостояние мамы и педагог. Оно, может быть, противостоянием не должно быть, но у меня было таковым. Я была, наверное, очень требовательной к ней, я остаюсь таковой вызывает особую гордость. И какое-то такое ну, приятное ощущение того, что твое пение ассоциируется с пением птички, которым есть соловей, и мы его любим очень, этого соловья когда он щебечет в мае месяце, и это, эти трели соловьиные, мы стараемся перенять в этой птичке. И петь, как птички певчие, и дарить людям вот свой щебет, свое пение, свой голос. И я всю жизнь пела очень много в разных уголках нашей Украины, за пределами нашей Украины. В свое время в Советском Союзе я объездила все республики с гастролями. И все это дало мне возможность знакомить всех зрителей с искусством нашего народа. И прежде всего с народной песней, которую я безмерно люблю. И очень много пою сама народных песен. И стараюсь, чтобы эти песни пели мои студенты, мои ученики. Потому что это душа народа. Потому что без этой песни я не представляю Украину. Без народной песни. Она наша душа, она наше солнышко, она наша, наше джерело. Наш ручей, с которым мы вычерпаем свое искусство, свое вдохновение, и творим ради того, чтобы наш народ был наполнен удивительной музыкой и нашего народа, и народов, которые создавали эту музыку на разных континентах, в разных странах, и дарить им всю, все искусство в разных многограниях его, для того, чтобы человек обогащался всецело и полностью. Оценку мне, как певице, прежде всего делает слушатель, делает тот зритель, который слушает меня. И то, что они меня назвали Донецким Соловьем, это вот та оценка моего труда. И то, что я народная артистка Украины, и то, что я профессор Донецкой музыкальной академии, и то, что я имею орден княгини Ольги, Ольги. это все оценка моего труда прежде всего и народом, и правительством, и, конечно же, теми людьми, для которого я была отдана всецело и полностью, и отдаюсь до сих пор для своих студентов, для своей страны, для искусства будущего. Нынешний мой труд, и я стараюсь учить тех великих, прекрасных будущих певцов, которые будут на сценах наших и, конечно же, славить наше искусство на разных сценах мира. У нас есть народный артист Украины Петр Ончул солист театра в былое время, ныне профессор Донецкой музыкальной академии, прекрасный певец, он приехал с западной Украины, он родился на Буковине, в Черновицкой области, окончил Львовскую консерваторию. Но волей судьбы наш Донецкий оперный театр гастролировал в то время в Львове, он прослушался и его взяли в Донецк, в театр оперы и балеты в 1966 году. И он приехал домой к маме и с радостью сообщил ей о том, что он едет в Донецк, в Донбасс, едет работать в театр. А мама ему каже, сынку говорит, на той Донбасс люди ехали только в заслание, а ты едешь туда на работу, как, как то можно, хиба то можно туда на той Донбасс ехать? И когда он приехал сюда на День Шахтера, увидел вроде моего, только немножечко, несколькими годами раньше, увидел этот красавец город, увидел этот, этот, этот э, прекраснейший э, в, в, в человеческом плане город, чисто внешне и внутренне, такой потрясающий, прекрасный театр оперы и балета. И он посылает маме телеграмму. «Мама, то не е Донбасс, а то е Париж». Разумеете, насколько он в восторге был от этого города. Вот точно такое же восприятие у меня этого Донбасса. Этого Донбасса, красивейшего края. Край угля и пыли и край, конечно же, потрясающих людей.